Evolution. Всем привет! В этом видеообзоре я хочу разобрать очень важное обновление в игре Нефтериум. У нас теперь здесь два способа заработка, как активный заработок, так и пассивный. То есть у нас добавили майнинг земли. Это, можно сказать, то же самое, что в Авроре у нас есть свой NFT-генератор. Только здесь у нас майнинг земли, где мы можем майнить на полном пассиве монету BNB. Вот, да еще у нас теперь что Nomad, что наши игровые земли, что майнинг земли выдают x2 в BNB. То есть, смотрите, если мы зашли на 10 BNB, мы отсюда уже выводим уже 20 BNB. Чтобы понять, что было добавлено и что они изменили, смотри это видео до конца. Я специально выждал время, чтобы обнова полностью встала, чтобы все заработало. Вот сейчас в этом видеоролике я вам расскажу и покажу вообще про это обновление. Давайте перейдем к списку обновлений. Это не весь список, вот обновление игры, да. Запуск сражений землевладений. Это что такое? Сейчас тоже покажем это. То есть у нас есть, если мы помним, мы здесь покупаем земли, да? И за счет них то есть у нас добавляются бои, каждая земля плюс 5 боев дает, и мы можем сражаться. Вот, теперь что у нас земля, это не просто так где-то на фоне мы ее купили, и мы ее не видим, не можем ни увидеть, ни потрогать, ни пощупать. То есть земля у нас, как видите, теперь что выглядит вот так, она, то есть у нас участвует в битвах, мы им можем сражаться. Вот так вот. Земля, то есть в своем телеграм-канале я опубликовал видеозапись, то, что сражение с землей и так далее. Вот она, так вот у нас выглядит земля. Вот, давайте дальше пойдем. Запуск энергии номадов и землевладений, пересчет энергии по доходам, пополнение энергии, трата энергии только на победные бои, динамический расчет наград за победу в сражениях по состоянию файтпула. Смотрите, запуск энергии номадов и землевладений. Вот, у каждой у нас теперь и номады, и земли есть энергия своя, да. Подписка, смотрите, по премиум подписке были вопросы. То есть, смотрите, она нам, можно сказать, вообще ее выпилили, она как бы не нужна. Но если у вас есть своя команда, то есть, чтобы получать реферальное отчисление от вашей команды, тогда вам требуется продлевать подписку. Если у вас нет команды, вы чисто один там зашли поиграть, хотите играть и зарабатывать, подписку можно не продлевать. То есть, смотрите, вот энергия у нас, можно теперь ее зарядить. Тут, то есть, выбираем проценты, да, насколько хотим мы зарядить процентов. И, то есть, как видите, вот она стоимость. Если не хотите, можете ее не продлевать. То есть, земля, когда энергия у нас кончится, она за нами остается, то есть, никуда она не исчезает. Она на нашем аккаунте, то есть, уже куплена, она никуда не может пропасть. Пересчет энергии по доходам. То есть, смотрите. У нас пересчет был энергии по доходам. И как видите, снизу написано трата энергии только на победные бои. Сейчас объясню. То есть, если мы проиграли здесь битву, да, премиум битву, то у нас вот эта здесь энергия, которая в 20%, да, у меня на одной земле 20%, вот на следующей земле у меня 120%. То есть, у нас энергия вот эта не списывается. Это очень круто. И это, смотрите, какой плюс дает то, что у нас мы, если купили, допустим, зашли на 3 BNB, там купили сколько-то там земель, 4 или 5, мы с этой игры выводим уже 6 BNB. То есть в X2 у нас это все сделано. По именно файтпулу, да, трата энергии вот за победные бои, вот как видите, вот это. Динамический расчет наград за сражение по состоянию файтпула. Давайте сразимся сейчас с землей. Смотрите, здесь вот снизу выбираем мы, вот сколько земель куплено, вот они, все наши земли. То есть нажимаем сюда на землю, да. Вот она земля. Здесь у нас сразу видно с левой стороны энергии, битвы, премиум битвы. И через сколько часов они сбрасываются. Тут уровень и так далее. Также можно здесь все приблизить, посмотреть. То есть где-то у нас не финальный вариант, будет еще все дорабатываться еще. Уже факт в том, что у нас земля не на заднем фоне, а то есть уже мы можем, так сказать, пощупать, потрогать, поиграть. То есть и потом после этого нажимаем в темный космос, у нас подписка транзакции идет через MetaMask. Вот, и здесь готов к битве.
И у нас поиск соперника идет. Сразу у нас, кстати, отображение здесь у нас все сразу сделали. Премиум битвы и так далее. Все показывается. Вот так у нас выглядит бой земель. То есть воздух, земля и вода. То есть мы атака воздух, да, и защищаем воду. То есть все у нас бой точно такой же, как и на номадах, так сказать. Можно даже вот так вот приблизить, посмотреть, как это происходит. Таким образом. Так, давайте сейчас я доиграю бой, так сказать. Здесь, в принципе, ничего сложного. Камень, ножницы, бумага, как и все. И с номадом. Через телефон, кстати, тоже все заходит, все ровно вообще, прям летает, так сказать. Так, как видите, победа 0.52 я получил. Вот. Это у нас теперь же есть файтпул. Про файтпул сейчас я вам расскажу, почему, то есть у нас выплаты стали меньше, и почему это очень хорошо, то что вообще добавили файтпул, и что это такое. Так, про файтпул сейчас я объясню. Вообще всю систему, механику, так сказать, этого файтпула. Тут, кстати, более о текущем обновлении можно сюда нажать и почитать более подробно вообще тут запуск рождений и так далее. Вот файтпул, то есть у нас описание файтпула. То есть у нас это сделано специально для экономики игры, чтобы вообще игра у нас, они, то есть разработчики сделали так, чтобы минимизировать вообще шанс скама этой игры. Тем, то, что у нас, как бы, любой вообще, если взять проект вообще, любой там инвест-проект, майнинг, облачный майнинг, там, игру какую-нибудь и прочее, то есть они живут за счет новых всегда игроков. То есть люди заходят, покупают там что-то, какие-то себе вещи и так далее, там, инвест-планы и прочее, то есть и за счет этого всегда проект живет. Вот, и за счет этого постоянно тоже и скам происходит. Здесь они сделали так, то, что мы, когда сражаемся, то есть и каждый игрок приносит свою копеечку в этот файтпул. У нас теперь игра не зависит от новых игроков, она зависит от тех, которые уже в игре. Вот, и получается так, то, что, смотрите, мы, именно вот я, там и все вообще, кто играют, мы приносим определенный, то есть доход этой игре. Как это объяснить? Допустим, если у нас файтпул, за сегодня мы наиграли, то есть вообще все игроки в этой игре, которые есть, больше одного BNB, то есть у нас выплата будет там $1, на следующий день там $1, $10, $50. Если мы, допустим, все игроки, которые здесь играют, да, сейчас наиграли за сегодня меньше одного BNB, то есть у нас уже выплата будет, допустим, 30 центов, 50 центов, 70 центов и так далее. Вот. Это просто многие не поняли, и поэтому очень много было негатива, но факт в том, что они молодцы тем, что и у нас игра теперь не привязана к новым игрокам, она у нас привязана к нам именно, кто уже есть в игре. И это вот очень редко в каких-то играх или проектах встречается. То есть они сделали игру, так сказать, в долгую теперь же, на данный момент, потому что именно этим файтпулом просто это очень многие люди не поняли. Вот, и теперь же я хочу вам показать самое вообще важное, что здесь есть. Теперь еще одно, что они добавили в этом обновлении. Если мы перейдем в оружейную, это называется, смотрите, ресурсные землевладения. Сейчас я, кстати, в телеграм-канале этот пост найду. Так, вот он пост. Ресурсные землевладения, выплаты, то есть они называются ресурсными, но можно по факту сказать, это майнинг земли. И теперь задайте себе вопрос, готовы ли вы отказаться от пассивного дохода в BNB. Вот здесь, смотрите, главная фишка в том, что она, как если кто-то играет вообще в проект Аврора, вместе со мной на моем канале зашел, то есть там мы покупаем генератор, да, он нам майнит токены AVR. Здесь мы покупаем землю, она майнит токен, не токен, а этот монету BNB. И самое вообще топовое, важное, то, что у нас мы на выходе получаем X2. То есть, если мы купим себе землю за 1 BNB, на выходе мы получаем уже 2 BNB. Вот это вообще просто улет. Сейчас, кстати, акции есть. Если покупаем землю за 3 BNB, мы получаем такой ESA Stardrop, да? Нет. За 1,2 BNB мы получаем, по-моему,
Вот, ну просто, а там земли, если что, игровые. То есть у нас теперь ветка и пассивного заработка есть, и активного. Если вы не хотите, допустим, зашли в игру, просто охота вам поиграть, да? Неохота вам здесь сражаться там в боях, что-то кого-то искать и прочее. То есть хотите просто пассивчика, пассивный доход, да? Заходим сюда, покупаем себе вот эту землю и все. Заходим, собираем. То есть я себе сейчас приобрету эту землю. То есть нажимаем купить. Я буду брать за 1 BNB себе землю и нажимаем подтвердить. Вот здесь у нас способ дохода, так сказать. Нам надо в течение 8 часов просто прийти и нажать на кнопку собрать. И все вообще. Больше ничего не надо делать. Подробнее я сделаю видеообзор чисто на эти майнинг земли. Посчитаем там окупаемость приблизительную и так далее. Кстати, до 11 апреля вот эта Terra первая за 0.33 BNB за $100, она после 11 апреля исчезнет из продажи. То есть, если что, имейте в виду. Так, после того, как мы купили землю, просто мы переходим в инвентарь, и тут, как видите, баланс запасов доступно через «Доступно». Так, Terra 2 дает 7% в месяц до окончания энергии 200%. Энергии стоп. То есть, как я говорил, 200%. Почему 200%? Вот, как видите, это, кстати, циферки бегут. То есть, на выходе мы получаем x2. То есть, у нас что, игровая земля x2 выдает теперь, что Nomad x2 выдает, что майнинг земли выдает x2. И это очень вообще круто. Вообще классно, это просто вышка. Так, смотрите, просто чтобы получить, я как говорил, в течение 8 часов нам нужно нажать на кнопку. Можно нажимать хоть раз 10 минут, каждую минуту, там без разницы, как вам удобно. Главное, не позднее 8 часов. Просто нажимаем «Получить». У нас опять транзакция через MetaMask. И все, как видите, вот он у нас сюда перевелось, и отсюда мы можем, если что, снимать уже. То есть она нам сюда в этот, в общий баланс, если что, приходит. Вот такое обновление, одно из лучших вообще обновлений на данный момент. Также, кстати, движок игры маленько подтянули. Вот. Насчет майнинг земель, я как говорил, сделаю отдельный видеообзор полный. Вот, но это очень круто. Я вот лично не буду отказываться от пассивного дохода в BNB, да еще в X2, да это просто вообще, я не знаю. У меня даже лично слов нет. Так что имейте в виду, если вы хотите еще зайти и успеть купить за $103, да, 0.33 BNB, 5% она в месяц нам выдает, тогда у вас есть еще, можно сказать, один день, потому что 11 апреля ее, то есть, ее уберут из продажи, потому что она лично была в ограниченном, так сказать, экземпляре. Вот такой видеообзор игры Ethereum. Заходите и зарабатывайте, если есть желание у вас. Вот, как я говорил, отдельный видеообзор я сделаю в скором времени насчет этих майнинг земель. Ну и всем спасибо за просмотр. Ссылка на эту игру будет в описании под видео. И также будет мой новый телеграм-чат по NFT играм, чисто по NFT-шкам. Если хотите, заходите. Вот. Ну и всем удачи и всем больших заработков.